Розпочинаємо церемонію вручення державних нагород України для оголошення тексту указу президента України. Запрошується заступник голови адміністрації президента України Ростислав Павленко. Указом президента України за особисту мужність і героїзм, незламність духу, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народу, присвоєно звання Герой України, з врученням ордену Золота зірка Жемчугову Володимиру Павловичу. Готовы бороться за освобождение, свободу украинского народа. Я глубоко поражен такой высокой наградой украинского правительства и украинского народа. Сегодня, в День соборности, в День объединения Украины, я хочу сказать то, в чем я лично уверен. Ничего, та борьба, которая была раньше, и та борьба, которая у нас еще впереди до победного завершения войны, ничего не было впустую, это все не зря. На моем примере я сегодня не только патриоты, но и простые жители Донбасса и Украины, оккупированных территорий Донбасса и Крыма, увидели, что Украина никогда никого не бросит. Еще раз большое спасибо украинскому народу за такую награду высокую. Для тех людей, которые остались на оккупированных территориях, для тех патриотов и простых людей, которые остались на оккупированных территориях, что это доказали, что Украина никогда никого, ни в каких обстоятельствах тяжелых, каких у меня, никогда никого не бросит.